Oh, thank you. Feel. What did they do? Feel. Thank you.
когда ты был? У вас нет оснований для беспокойства, ведь мы с вами. All right, so I had a question from someone that wanted to know, what is healthier, consuming rice or wheat? So obviously that person has not been watching my keto videos too much. So I'm just going to cover what would be healthier, just so you have the data. You have white rice, okay, and you have white flour. So white rice basically has no hull. That's the very outer coating of the rice. There's no bran, which is the next coating or the next layer, and no germ, okay? So it's just pure carbohydrate. So it's about a 77 on the glycemic index, so it's pretty high. One of the problems consuming white rice is that you develop something called beriberi, which is a vitamin B1 deficiency. Now, when you consume white rice, you deplete more than B1, also some of the other B vitamins, but you really create a B1 deficiency. So beriberi is a neurological disease. It creates all sorts of problems with your nerves, neuritis, so any nerve pain in your body, you want to check a B1 deficiency. So B1 is really important. Also, it's going to create edema and swelling and increased pulse rate, memory problems, all sorts of problems with blood sugars. And I have quite a few videos on vitamin B1 deficiency. And this is why they enrich it, okay, with synthetic B1, NB2, B3, folic acid, and iron. Of course, they take everything out, but they put a little bit back in there. But realize it's just synthetic. But it does prevent beriberi. All right, so now you have brown rice. What is brown rice? It's basically white rice with no hulls. Okay, so it has the bran and the germ, so it's less refined. You take the very outer coating off this rice. And the glycemic index is 68, so it's actually not as bad. All right, so then you have wild rice. Okay, wild rice has the hull, it has the bran, and the germ. It has a lot more nutrition, and it's 52 on the glycemic index. It's a lot lower than these two right here. All right, let's talk about white flour. They're taking out the bran, which is the fiber, taking out the germ, and they're giving you this thing called endosperm, which is the complete carbohydrate. So it's basically, again, it's very similar to white rice as far as the carbohydrate content, because on the glycemic index, it's 77, pretty high, but without the nutrition. So that's why they enrich it with synthetic vitamins, iron, folic acid, B1, B2, B3. All right, so now we have whole wheat. On the glycemic index, it's 72. It has the bran, the fiber, the germ, and the carbohydrate portion right here. But by definition, you only have to have 51% of these to call it whole wheat. So you could have 49% actually white flour in this product and still call it whole wheat. I don't know if you knew that before. All right, with wheat, you have a little more calcium, more B3, more zinc. With rice, you have less calcium, but more folic acid. Now, of course, when you're talking about wild rice, you're going to have more nutrition in there, okay, than white rice. So you really have to, you know, look at what you're talking about right here. Now, with rice, you don't have any gluten, okay? With wheat, you have gluten, a large population of the acid. Now, of course, when you're talking about wild rice, you're going to have more nutrition in there, okay, than white rice. So you really have to, you know, look at what you're talking about right here. Now, with rice, you don't have any gluten, okay? With wheat, you have gluten. A large population of the planet, it has either a gluten allergy or a gluten intolerance, so they have a problem with gluten. So it creates a lot of digestive issues, okay? Now, rice has phytic acid, of
course, not the white, because the phytic acid is going to be in the bran and the hull. Okay? So phytic acid is a chelator. It tends to pull up minerals and block the absorption of minerals. It's an anti-nutrient, so to speak. It is a powerful antioxidant. I have a separate video on that. So certain people can take it as a supplement to help chelate or reduce iron if they have too much iron in the body. But it does have some interesting properties, anti-cancer properties. But the point is that it does tend to block minerals. Okay, so phytic acid is in rice, and it's also in wheat. Okay, but it's not as much in the white rice or the refined white flour, because it's mainly in the hull or the bran. All right, then we have lectins, which is another compound that certain people are sensitive to, and it's a protective mechanism of the seed. Okay, it's in both rice and wheat. All right, so here's one of the problems. You say, I'll just have the white rice because it's healthier. No, it's actually going to spike your blood sugars, okay? Oh, I'll do the brown rice or the wild rice. Well, you have to realize that if you're living in America, 60% of samples tested had traces of arsenic, okay? And that's coming from the pesticides and also, like, even chicken fertilizer. I mean, it's in that as well, and it gets into the soils. So arsenic is a poison, all right? Wheat doesn't have arsenic. Wheat has glyphosate, so it's been exposed to that Roundup Ready chemical. It's an herbicide. So let's see, what's better, arsenic or glyphosate? Okay. All right, and if you sprout grains, soak them or ferment them, you can decrease the phytic acid and lectins, okay? All right, so if I were to tell you which one is healthier, I'm going to pick the wild rice. But if you're on the keto plan, you shouldn't be consuming any rice. All right, guys, there you have it. That's your comparison from rice to wheat, and they both have some major drawbacks. So I want to thank you for being here and watching my videos. If you haven't already subscribed, go ahead and do so so you can stay informed of future videos. Мы работаем для тех, кто не хочет отставать от времени. Смотрим 60 минут на платформе смотрим.ру. Welcome to today's talk. It's Friday the 21st of January. Got some pretty interesting graphics from different parts of the world to show you in a minute. But I want to start with a bit of a question, really, and you know as much about this as I do. Why is China persisting with this zero COVID policy, which can't possibly work in the age of Omicron, and yet they seem to be persisting with it? So what exactly are they doing here? So during the past month, 30 major Chinese cities have reported locally transmitted cases. And there's been fairly dramatic lockdowns there. Now, they have worked in the past in China. Maybe this is what they're thinking of, but they won't work with Omicron. They simply won't work. So why are they doing this? Today, on Friday, 23 local cases in 5 cities. Hong Kong, this story really sort of beggars belief, really. It's quite bizarre. In Hong Kong, there's a customer and a pet shop worker, and 11 hamsters have tested positive for Delta variant. Okay, that's for Delta. They're going to kill more than 2,000 hamsters, ban import of small animals. Residents to surrender hamsters imported since the 22nd of December. Infection in the pet shop owner, the pet shop customer was probably infected from a worker in the pet shop. I mean, this really is, it really is fairly bizarre. I mean, these are hamsters. What are they going to do? Drive to Barnard Castle to test their eyesight?
Are they going to drink wine for 25 minutes in the garden? Are they going to break COVID rules by having a beer with colleagues before working for the rest of the evening, albeit in a state of slight intoxication? Are they going to drive across the city to see their lover or become amorous with their research assistant? I mean, it's just ridiculous. You can keep hamsters in a cage, leave them for a few days, the incubation period and the sickness period will pass, then they'll be absolutely fine. Just keep them in a well-ventilated area. It's not cold in Hong Kong. You could easily do that. Just weird what they're trying to do here. Technically, there's been no cases of hamster-to-human transmission. There's been lab cases, of course, and I'm not saying it's impossible. I would have thought it's much more likely from rats, which would be much more ubiquitous and, of course, essentially impossible to control. So culling hamsters really is bizarre and, yeah, it's... Apart from the ethical issues. And health officials are testing rabbits, chinchillas and guinea pigs now as well, so make what you will of that. Anyway, let's look at some interesting, serious data here. New confirmed COVID-19 cases per million. Mm-hmm. And this is the trend that we're seeing now. Germany's got over Delta and is now experiencing Omicron. The UK, it's Omicron for a while now and it's coming down. Netherlands, likewise, they did have Delta, now it's Omicron. The United States, mm-hmm. I think the cases in the United States are starting to go down now, and it is round about when we expected it. So it's working out roughly as we thought it would do in the States. Spain, again, Omicron surge, but flattish there. Italy, Australia, actually down a little bit in Australia, and we'll be looking at that in a minute. Basically, in eastern Australia, New South Wales, Sydney area, it seems to have peaked. Western Australia, they haven't opened the borders yet, so it hasn't started yet. So Australia's a very mixed bag. Belgium, definitely a sharp rise there, isn't there? Portugal, France, Denmark, any guy with ideas what this green line might be for the highest country? There we go. One of the countries to vaccinate earliest was Israel. Very high numbers of cases. So they're new cases. Nearly all Omicron. Now, Germany and Netherlands. Now, this data is out of date. The Omicron percentage here is higher, but not so much because Netherlands and Germany were getting over a case of Delta when Omicron struck. And Omicron is in the process of replacing Delta there, which is good. So I suspect the actual levels of Omicron are much higher in Germany than Netherlands here because of the delay in data. Denmark, the United Kingdom, the United States, well, 99%, 99%. These are probably round about right. So Denmark, 99% Omicron. United Kingdom, 99%. United States, 97% Omicron. France, 97% Omicron. And Omicron will carry on replacing Delta in the bits where Delta is left. Hospitalizations. Netherlands, Denmark, Sweden going up, Israel, Portugal, Australia. Australia, they're probably just about peaked now. So that line for Australia there probably is fairly accurate. A little more on that in a minute. Belgium, they're going up. United Kingdom, they're going down slightly. Italy, Spain, France, going up, and the United States remain high for the multiplicity of reasons that we've looked at in recent days and indeed argued about. Now, these are the R, this is the R number here, so this is quite interesting. So that's the R value of 1, just there. That, so anything below that, cases are decreasing. So what have we got? That's the United Kingdom. So cases are definitely going down. UK is definitely going down in the United Kingdom. Netherlands, just about on the border. That's Netherlands there, just under the border. But all the rest are actually above 1. So that's the R equals 1 line there. So United States, France, Israel, Italy, Spain, Austria, Denmark, Portugal, Germany, Belgium, Sweden, in that order, all with increasing cases. So there we can expect the cases to carry on increasing, at least for a period of time. So let's look at the what the CDC's been saying now. Actually got some graphics from the States here. Let me show you those first. Now, this first one from the States here,
This is US hospital admissions, and they're just starting to go down now. So these are admissions, not inpatients, hospital admissions, and they're just starting to go down. And I think that's genuine. Now, the second one is actually patients in hospital. And again, we can see that the figure there is, did we get to the right one? I think things are just starting to level off or go down there with hospital patients in the States. Now, if you go into the website, which I've put the link for, you can see it over. Actually, that's not the United States. Sorry, my apologies. That's New York, where they've started going down a little bit. Because New York was one of the first areas to be affected. And when we look at New York in terms of, this is New York in terms of new admissions, then we do see that that is going down quite nicely. So the areas that were infected first in the United States, the cases are now, the hospitalizations are starting to decrease, which is pretty encouraging. Now the center. Наведите камеру смартфона или планшета на QR-код и смотрите 60 минут, когда вам удобно. Россия ждет решительный, откалиброванный и единый ответ Запада не только в случае вторжения на Украину, но и за другие агрессивные действия против Киева. Об этом после переговоров с Лавровым в Женеве заявил американский госсекретарь Блинкен. То есть запретил небольшое вторжение, которое накануне разрешил Путину Байден. В Вашингтоне политическая шизофрения. Сегодняшние переговоры с министром Лавровым были откровенными и предметными. Я напрямую передавал Лаврову наши конкретные обеспокоенности действиями России и вызовами, которые она бросает миру и безопасности, не только на Украине, но и по всей Европе и миру в целом. Мы слышали, как российские официальные лица говорили о том, что у них нет намерений. Здравствуйте, Юрий Владимирович. Чем я могу вам помочь? Скажи, что ты знаешь об инвестициях? Могу рассказать последние новости по фондовому рынку, а также показать стоимость акций компании. По вторжению в Украину. И в самом деле, Лавров повторил мне это сегодня. Но опять же, мы видим то, что видят все. Имеют значение поступки и действия, а не слова. Я предложил министру Лаврову, как мы уже говорили неоднократно, если Россия хочет начать убеждать мир в том, что у нее нет агрессивных намерений касательно Украины, то очень хорошо было бы начать деэскалацию с отвода войск к украинской границе. Мы сегодня договорились о том, что на следующей неделе мы в письменном виде обменяемся нашими соображениями, дадим ответ на те озабоченности, которые передала нам Россия. Также в письменном виде будут предоставлены наши озабоченности в адрес России. Основываясь на сегодняшних переговорах и основываясь на этих бумагах, в том числе и на ту бумагу, которую мы получим от России, провести последующие переговоры, исходя из этого. По крайней мере, в начале ожидаются встречи на уровне министров иностранных дел. Если эти переговоры окажутся полезными и продуктивными, достаточными для того, чтобы прошла встреча двух президентов, на которой они смогут обсудить дальнейшие действия, то мы полностью готовы к этому. Слова Лаврова о том, что Россия не претендует ни на какие зоны влияния, Блинкен опять не услышал. Двери НАТО пообещал оставить открытыми. При этом Вашингтон продолжает заниматься демагогией и раз за разом откладывает передачу Москве письменного ответа на требования о безопасности. Ответ якобы дадут еще через неделю. На двусторонних переговорах Вашингтон ставит во главу угла Украину. Переговоры таким образом свелись к тому, как себя чувствует киевский режим и его предводитель Зеленский. Good morning, sir. Доброе утро, сэр. Доброе. Россия напугана Украиной. Почему вы боитесь Украины? Почему вы думаете, что вам надо защищать себя, как вы сказали? Мы никого не боимся. Даже США, знаете. Будет ли сегодня заключен мир? У CNBC News своя повестка. В гардеробе отеля президент. За минуту до начала переговоров Лаврова и Блинкена американцы засыпают Рябкова мифами. Министр иностранных дел терпеливо повторяет российскую позицию. Лавров предлагает Блинкену поздороваться, как это сейчас принято, локтями. Госсекретарь в ответ протягивает руку. В
Лавров и Блинкен садятся за стол переговоров, но он не общий, у каждой делегации собственный, отделенный небольшим пространством. На столах напротив каждого кресла букеты сирени и орхидей. На языке протокола это любовь. Лавров, Захарова, Рябков с нашей стороны, Блинкен, Прайс и Донфрид с американской. Лавров начинает с шутки, не помешала ли истерия о российском вторжении американцам ознакомиться с предложениями России. Мы прочли вчера и сегодня огромное количество материалов, которые подготовил Государственный департамент относительно того, что вы назвали дезинформацией России в огромном масштабе. Я с интересом ознакомился с этими работами, надеюсь, что кто-то в Государственном департаменте был в них не занят и сконцентрировался все-таки на сути наших предложений, которые мы вам делали. У Блинкена с чувством юмора не очень госсекретарь с места в карьер угрожает России. Если Россия решит совершить агрессию против Украины, то последует единый, серьезный и быстрый ответ. Я хочу воспользоваться этой возможностью, чтобы выразить вам общее мнение наших союзников и партнеров, а также высказать конкретные идеи касательно подхода к тем вопросам, озабоченность которыми вы высказали, а также по тем озабоченностям, которые есть у нас касательно действий России. Мы не ожидаем, что наши разногласия будут разрешены сегодня здесь, но я надеюсь, что путь дипломатии и диалога сегодня докажет свою эффективность. Мы привержены мирному разрешению наших разногласий. Блинкен еще накануне заявил, что никакого прорыва от диалога с Лавровым не ждет. Россия тоже рассчитывала не на прорыв, а на конкретные ответы Вашингтона. Вы упомянули в одном из недавних ваших заявлений в ходе европейского турне, что от этой встречи вы не ждете прорыва. Мы тоже не ждем прорыва от этой встречи, мы ждем ответов на наши предложения. Предложения предельно конкретные, и ожидаем таких же конкретных ответов в русле и в полном соответствии с теми обязательствами, которые были приняты на высшем уровне в рамках ОБСЕ по проблемам неделимости и безопасности. Чтобы ни одна страна не укрепляла свою безопасность за счет безопасности любой другой страны. Мне очень будет интересно услышать, как Соединенные Штаты трактуют эти свои обязательства. Переговоры продолжались ровно полтора часа. После на брифинге Блинкен заявил, что Штаты не поступаются фундаментальными принципами и от политики открытых дверей НАТО не уйдут. Итоги встречи будут обсуждать в Конгрессе США и с Североатлантическим альянсом. Россия вовлечена в дипломатический процесс, но одновременно предпринимает шаги по эскалации, наращивает присутствие военной силы на границе, готовится к агрессивным действиям против Украины. Мы и наши союзники равноценно готовы сделать все, что от нас зависит, чтобы дать России понять, что будет быстрый, жесткий и единый ответ на любую агрессию в сторону Украины. И на основании того, о чем мы говорили сегодня, я считаю, что есть все-таки те сферы, где... Пойдем на концерт. А я живу с мамой. А у меня тату дракона во всю спину. Где на взаимовыгодных условиях мы можем решить обеспокоенности обеих сторон? Письменный ответ Россия получит на следующей неделе. То есть Вашингтон, пообещавший ранее дать ответ в конце этой недели, опять откладывает свое решение, забалтывая переговорный процесс. Я думаю, что Государственному департаменту надо еще методы работы CNN проанализировать на предмет справедливости информации, аккуратности в изложении фактов. Вы утверждаете, что мы собираемся напасть на Украину, хотя мы уже многократно объясняли, что это не так. Но утверждая о том, что это произойдет, вы тут же спрашиваете, а почему сейчас? А когда не нападать на Украину? После вот это вот конструирование новой реальности, когда корреспонденты CNBC, CNN уже говорят как о свершившемся факте подготовки к войне России, что Россия уже точно нападет. А американцы-то простые, они все понимают, он Феллон говорит, это вот как, они чуть-чуть, да, вот так пойдут?
То есть народ-то не задуришь, ни украинский, ни американский, ни тем более русский. Пожалуйста, Игорь. Классическая ситуация, хвост вертит собака, когда американские средства массовой информации вертят Государственным департаментом США, что, согласитесь, абсолютно недопустимо. Результат, который мы сегодня имеем, он вполне ожидаем и прогнозируем. Ничего американцы нам не предоставят, никаких гарантий. Впереди военно-политическая конфронтация с США и НАТО. Не очень хороший сценарий, разумеется, мы хотели бы иной. Но время и позиция США просто не оставляют нам никаких других, к сожалению говорю, ответных действий. И вся логика российских решений, все внешнеполитическое, военное планирование, которое сегодня у нас ведется и к которому мы должны готовиться, должно исходить из этого базового принципа. США не дадут гарантии безопасности России, во всяком случае, на данный момент времени. Поэтому руки у нас должны быть развязаны. И проблемы, которые мы обсуждаем, они не связаны с Украиной. Точнее, Украина это всего лишь маленький кейс в том большом объеме проблем, которые мы... Ну, так говорят, в этом случае смущает другое. Ведь по британским реалиям глава Secret Intelligence Service, MI6, он замыкается на министра иностранных дел Великобритании. А уже потом на премьер-министра Бориса Джонсона. Неужели уровень аналитики британской разведки точно такой же, как в британском МИДе? Но тогда это не хорошо, потому что наши заокеанские визави и визави, которые находятся на британских островах, все это должны быть в ладах с историей и существующими политическими реалиями. Бессмысленно пугать Россию. Знаете, вот они собрались и говорят: Путину, ты вот в ту комнату не ходи, дверь не открывай, а если войдешь, ты такое увидишь, такие суперсанкции. Откроешь дверь, а там царь санкция стоит. Ну, это же... Чего они все, вот смотри, зачем на личности все переводят? Что за это вообще же? Неприятно даже. Такая позиция, ну, да. Но с другой стороны, о чем это говорит? У Запада нет реальных рычагов военных, понятно. Политических, для того, чтобы... Запереть Россию, не дать ей возможности. Ну, чем так говорить-то? То есть, да, ну, он понял тебя. Ну, а мы с ними воевать собираемся? Мы не собираемся воевать, мы будем защищать наши национальные интересы. И обеспечивать и российскую, и европейскую, и глобальную стратегическую стабильность. А методы, которыми мы будем делать, ну, здесь, извините, будем учиться, в том числе и у наших партнеров, помните, трясли... пробирки с белым порошком, обосновывая вторжение в Ирак. Мы не будем чем-то трясти, но просто говорим, чтобы президент Украины Владимир Александрович Зеленский вел себя осторожно и осмотрительно, чтобы он не совершил роковых для себя и для их западных партнеров действий, чтобы он был не резок в движениях, а то может не только упасть и получить очень болезненную травму, могут наступить и иные последствия. Здесь Украина не должна заниматься подстрекательством, провокациями. Она должна вести себя предельно осторожно, исходя из собственных национальных интересов. Вот я, конечно, мог бы сейчас выступить с какими-то оскорблениями в адрес Зеленского, его там сравнить, что вот типа посадите его там строгий ошейник, наденьте, чтобы он не дергался. Я не буду это делать. Элементарный инстинкт самосохранения сегодня должен быть главным мотивом действий украинской политической элиты и их западных покровителей. Никому не угрожаем, мы не хотим войны, но такая ситуация, когда вот Россия уже уперлась, назад она не пойдет. Либо мы о чем-то договоримся, либо каток пойдет вперед укладывать асфальт. Вот такие реалии сегодня. Поэтому на переговорах. Знаете, вот эти мантры, запугивания России, они не прокатят. Время другое. Игорь Юрьевич. Ну вот и что делать? Что вот делаешь? Как тебе жить? Ну, он про себя проговорил, да. Да. Понимаю, там все. Смотри, ну он на тебя и говорил, это наоборот, да. А, нет, да. Политические дудки поддувания, да, понимаю. Ну да. Вот это он имел в виду, да. Типа это, да. Ну это наоборот.
там нехорошо, понимаешь, ни та, ни другая нехорошо. Да. Ведь, наверное, меня это не касается. Никто здесь не идеальный. Юрич, Зеленскому без ваших угроз страшно. Я не угрожаю, я говорю о нем вежливо. Мы слышим, что он наговорил в Вашингтон-Пост. Сегодня наши партнеры говорят о том, что завтра может начаться война, если будет мощная эскалация с российской стороны, и тогда будут применены мощные санкции. Но если мы говорим о санкционной политике и вероятности эскалации, то возникает вопрос, почему вы не вводите санкции сейчас, а ждете, чтобы произошла эскалация? Я спросил одного лидера, почему вы поддерживаете санкции против России только в случае вторжения на Украину? Зачем вам... санкции после того, как мы потеряем всю территорию Украины, если Россия решит усугубить эскалацию, конечно, она сделает это на тех территориях, где исторически проживают люди, имевшие родственные связи с Россией. Харьков, находящийся под контролем правительства Украины, может быть оккупирован. России нужен предлог. Они скажут, что защищают русскоязычное население. Я знаю, что все будут защищать нашу страну. Помимо армии, каждый украинец будет сражаться, чтобы защитить свою страну. Если мы собираемся защищаться от одной из самых могущественных армий в мире, то это будет война. И если это будет война, то это будет очень сильная война. И все проиграют. Сотни тысяч жизней будут потеряны. Украина пострадает. Россия пострадает. Пострадают соседние с Украиной европейские страны. А тех, кто дальше, коснется миграционный кризис. Просто для протокола. Накануне Зеленский заявил, без паники войны не будет. Не покупайте сырники, что значит спички. Не скупайте гречку. Сегодня Зеленский, тот же самый, говорит, Харьков может быть оккупирован. Только что выбежал его пресс-секретарь в холодном поту, говорит, это была шутка. Он президент или он до сих пор играет? Это была шутка. Что касается наших требований, то новые потребности, новые подробности, мне кажется, не очень реалистичны. В требованиях к США, Карен Георгиевич, есть пункт о выводе войск НАТО с территории Румынии и Болгарии. Ну, я думаю, что вряд ли, конечно, Соединенные Штаты пойдут на это. У меня ощущение, что мы как бы забрасываем большую цену для того, чтобы обострить ситуацию. Мне кажется, это правильно. Потому что, посмотрите, новая повестка. Сейчас весь мир обсуждает безопасность России, между прочим. Вообще-то этого не было очень давно. Чтобы обсуждали безопасность России. Хотят они, не хотят, но они вынуждены обсуждать это. Но мне кажется, за этим стоит еще, понятно, что такая сложная и шахматная партия политическая. Да я не верю, что это. За ней, как правило, стоят еще подспудно какие-то интересы, о которых вслух не говорится. Потому что, конечно, я не настолько наивен, чтобы такие глупости говорить там про «отведите российские войска от своей границы на своей территории», при том, что... Вот это он имеет в виду, Ну, о себе он так думает. Мне плевать, что вы думаете, все равно так оно, все равно надо, И будь, если тебе останется чем работать, ты все равно будешь работать, понимаешь? Как бы, я тебе как минимум, то есть меня это не касается, это все ваши, но он о себе так думает, потому что, наоборот, когда... И здесь нет никаких оправданий, но он про себя так, ну, он о тебе так думал, потому что, Нет, ну вот это он имеет в виду. Не, просто, так значит, я тебе еще раз объясняю, что это 0,00%, просто даже если ты меня поймаешь на каком-то, на каких-то там своих словах или еще на чем-то, на каком-то слове, если скажешь даже, что найдешь во мне неправоту, все равно ты, у тебя есть, то есть, все равно реальность это никак не изменит, понимаешь? Правда в том, что надо только работать и вне политика, Больше никак, понимаешь? И она всегда такой была, это правда, понимаешь? Даже тогда, когда политики не было. И тогда, когда политика... И завтра, когда все умрут на войне, и твои выродки, и ты, например, там. Да, потому что ты без денег просто. К примеру, я тебе говорю. Да, понимаешь? Он тебя понимает просто, понимает. Он тебя, Ну вот это он имеет. Нет, это... Ну вот это себя он так говорит, Ну он просил, ну вот это и был он самый, Вот это и был он самый, Ну, шантажировался,
манипулировать. Вот это, да, да. Ну вот это есть. А, профессиональное вранье. Профессиональный ворог, типа того. Нет, это тоже без денег. То есть, да. То есть таких мудаков было еще до Цицерона полно, понимаешь? И никто про них никогда не вспомнит, это просто быдло, зарплатное быдло называется. Это люди, которые просто. Да, то есть ни мужики, ни бабы, непонятная серая масса говна какого-то, да. Да, понимаешь. Меня не касается, а просто так тебе объясняю. Да, что это не по-мужски просто. Да, и они, в принципе, сами про это все знают. Да, то есть это неблагородно не по отношению к профессии, значит, ты не на своем месте получается. То есть это не твоя профессия, то есть ты репортер, значит, это не твоя профессия. Значит, ну там и что-нибудь еще и продолжай. Как туда попал-то вообще? Зачем туда? Да, я понимаю, вот и все, да, вот, вспомни с собой, да, называется, да. Да, перед ролями с кем ответишь за все, да, понимаешь, да. Мужик — это только дело, больше все остальное не считало. Да, да. Все остальное ты же рожаешь. Эта женщина порвется на там, это ее тебе, ну да, типа. Ну она про себя так думает, потому что, да, да. То есть, поэтому на семью ты не сложишь, на женщину ты не сложишь, что она злая, или ее надо защищать, или что-нибудь, это понимает. Да, да, да. То есть, да. Ну да. Поймешь потом, да, да. Ну он про тебя так думает, то есть, да. Ну это он имел, да. Да, надо работать. Вот это, да, международное, типа того. Только не отношения, а дела международные. Да. Меня не касается, да. Он себе так думает. Да наоборот, за урода, что ли, меня держит? Задоел уже просто, да. Да. Но он о тебе так думает, ну вот наоборот, да. Ну хорошо, хорошо. Да. Ну это есть. Ну, это, ну, он про себя говорит, смотри, то есть это, потому что политика, полиция, это и так, как бы, такого дела нет, а что там такое находится, что оно такое, как бы, квазиважное, что там такое, почему люди идут, ну, там, ну, это нет, не в этом дело, почему это угрожает всем, как бы, да, то есть, почему ты не можешь свою жизнь нормально, спокойно прожить, ну, человеческую, мужскую, то есть, да, да, понимаете, ну, или женскую, типа, того. Ну, как будто, на самом деле, конечно, можешь, просто, что надо. Да, я имею в виду, что ну, как будто, да. Вот и слышишь, что они там говорят, что вот сейчас война начнется, еще что-то такое, то есть прям, прямо вообще. Да. То есть открытым текстом говорят про какие-то вторжения, то есть вообще запросто. Из Белого дома президент США вызвал на ковер в Белый дом Тони Блинкена, своего госсекретаря, по итогам. Открытым текстом прямо говорят, понимаешь? Переговоров, да, то есть, с Лавровым. Ну а что тут хорошо? Зачем это было сделано, непонятно, ведь CNN уже это рассказали. Даже про язык тела. Давайте посмотрим. Ну потому что смотри, ну наоборот, да. Ну ладно, меня это не кстати, да нет, наоборот, да. Ну значит, шутка такая, специальная шутка, да. Госсекретарь Энтони Блинкен проводит переговоры по безопасности с высокими ставками с министром иностранных дел Сергеем Лавровым, чтобы разрядить кризис на востоке Украины. Госсекретарю Блинкену пришлось перед этой встречей, по сути, подчистить ущерб от тех заявлений президента Байдена, которые определенно вселили неуверенность в союзников Америки по поводу позиции США. Ситуация на Украине и рядом с Украиной, кажется, становится все более опасной с каждым днем. США говорят, что Россия передвигает свои силы и средства ближе к Украине, а также теперь и в Белоруссию. Я думаю, что ставки чрезвычайно высоки, потому что, вероятно, это последняя возможность для дипломатии. Я думаю, что американцы хотят выяснить, во-первых, действительно ли Россия хочет атаковать. Это самое важное, что они хотят услышать. Также они хотят понять, является ли это концом переговоров, концом дипломатии. Может ли быть второй раунд? Или же это конец? Я смотрела на их язык жестов и что они сегодня говорили на российском телевидении. Лавров говорит, знаете, мы не хотим прорыва, мы хотим...